Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодняшняя наша передача посвящена баклажанам. Вот этим красивым, синеньким, замечательным овощам. Итак, откуда взялись, какова история, все сейчас вам расскажу. Баклажан в научной классификации – это семейство масляновых. Так, он родственник картофеля, томата, стручкового перца и табака. А еще он является братом таких знаменитых ядовитых веществ, растений, как дурман и белина. Представляете, какое-то соседство? Но кулинарная судьба баклажана складывалась очень-очень сложно. Его боялись, его не ценили. Баклажан стал складываться как кулинарная культура только в XIX веке. А до этого его говорили, что он приносит психические расстройства. И поэтому панически боялись его готовить. Со временем, благодаря обнаружению ряда полезных свойств, судьба баклажана изменилась. И сейчас мы с вами готовим великое множество блюд из баклажана. Баклажан содержит очень много полезных веществ. В большом количестве он содержит магний, калий, немного фосфора, немного витамина С, ну и также в небольшом количестве витамин В4. Следует отметить, что при термической обработке очень сильно падает содержание калия, этого ценного минерала. И поэтому желательно употребление баклажана в сыром виде. В каких-нибудь салатах, каких-нибудь таких закусочных вариантах. Известны также и медицинские свойства баклажана. Баклажан широко используется для применения в креме, который используют для лечения немеланомного рака кожи. Этот крем называется Курадерм. В медицинских журналах описан очень такой богатый опыт лечения базилиомы с помощью этого крема. Ну или мази. Наверное, все-таки, если это медицинская вещь, то это все-таки мазь. Все мы очень часто садимся на диеты, хотим похудеть. И всевозможные такие процедуры применяем, чтобы достигнуть своих результатов. Но вот баклажан, он очень хорошо действует на наши процессы похудения с помощью хлорогеновой кислоты, которая содержится в его составе. Попадая в организм, это вещество связывает гликоген. Но если вдруг он взаимодействует с кислотой, то он способен делать невероятные вещи. Он связывает подкожные жиры и выводит их из организма. Таким образом, наш баклажан просто незаменим для тех, кто сидит на диете и кто хочет похудеть. Этот процесс будет необратим. К счастью, в процессе похудения этот овощ имеет еще одно неоспоримое достоинство. Дело в том, что он содержит очень-очень мало калорий. И поэтому для тех, кто хочет похудеть, если, конечно, вы его не жарите в большом количестве масла, то это просто незаменимое блюдо. У баклажана давняя, древняя и сложная судьба. История его началась в Индии и Южной Азии. Затем его оккультурили, еще культурировали 1500 лет. Где-то в IX веке, благодаря арабам, баклажан попал в Африку. А в XV веке
Он добрался до Европы, наконец-то. А вот икра заморская, баклажанная, это такой образ диковинного, образ чрезвычайно редкого и дорогого продукта. Вы же помните, Иван Васильевич меняет профессию. И это было время Ивана Грозного. К XVI веку баклажан действительно был известен уже и в наших странах. Но чаще его использовали в качестве декоративного растения. А также он использовался как основа для приворотного и снотворного снадобья. Но не в качестве еды. Поэтому то, что показали в фильме «Иван Васильевич меняет профессию», это слегка такая приукрашенная вещь, потому что для подачи на царский стол у баклажана была слишком плохая репутация, поэтому вряд ли в XVI веке могли подавать баклажан к царскому столу. И вот эта вот икра заморская баклажанная вряд ли существовала на царском столе. Ведь одно из названий баклажана – это яблоко бешенства. Вот так его называли в древности. Оно намекает на то, что человек, вкусивший вот этот плод, становится несколько странным, таким, впадает в бешенство. Частично это было спровоцировано тем, что кожура баклажана содержит такое вещество, как солонин. И при чрезмерном употреблении этой кожуры в пищу она обладает галлюциногенным свойством. И поэтому, когда давали такое профессиональное латинское название этому овощу, то его назвали мелоджена, что можно перевести как «безумное яблоко». По ошибке появилось еще одно название баклажан – это синенькие. Дело в том, что в Одессу баклажан доставляли по морю. Доставляли его из Китая, а Китай на иврите звучит как син. И вот прицепилось к этому овощу, такое трансформировалось это син в синенькие. И баклажаны в Одессе стали звать синенькие. И к цвету кожуры это не имеет совершенно никакого отношения. К специфике местных названий и относится название, которое укоренилось в США. Дело в том, что на американский континент эти овощи попадали в несколько другом варианте. Это были белые и желтые плоды. И когда люди увидели эти плоды, они назвали их соответственно. Они напоминали им яйца. И поэтому в американском варианте баклажан звучит как яичное растение. Эксплант. Прошу за произношение меня простить, я совершенно не знаю английский. Итак, яичное растение. Да ладно, хватит разглагольствовать о названиях, об истории. Баклажан, конечно, сейчас ценится за свои кулинарные свойства. И существует великое множество блюд из баклажан. Он очень хорошо укоренился в кавказской кухне. И там существует такое замечательное блюдо, которое называется аджаб-сандал. Аджаб-сандал, да, надеюсь, я правильно все это произнесла. А еще есть замечательная восточная закуска, которая называется баба-гануш. А в Европе, конечно, это же рататуй. Ведь родина рататуй – это Франция. Кстати, провинция Прованс. Мы с вами на канале обязательно будем готовить всевозможные блюда из баклажана. И, конечно, знаменитую икру заморскую баклажанную мы с вами тоже приготовим.
Но мне хотелось еще остановиться на косметических свойствах баклажана. Представляете, оказывается, баклажан очень хорошо применяют в косметологии. И мы с вами обязательно приготовим из него масочку. Масочку можно приготовить в домашних условиях, и их существует огромное множество. Масочку смотрите в следующем выпуске моего видео. Ну и, конечно, на этой неделе будет обязательно блюдо из баклажана. Как же я рассказываю и не приготовлю. Ну, на этом я хочу закончить свой рассказ об этом замечательном овоще. На этом хочу закончить свой такой сумбурный, пространственный рассказ о баклажане. Кушайте баклажан. Вещество очень полезное и для похудения, и для витаминов, и для косметики, да и вообще это просто вкусно. И приходите на мой канал, я буду рассказывать о разных овощах, фруктах, всевозможных растениях, ну и не только растениях, которые применяются у нас на кухне. Ну а на этом все. До свидания. Пока. Не забудьте подписаться, поставить лайк и комментарий. Я же жду